Воу! Я чуть не вылетел. Вниз, вниз.
бензин, бензин. Капкане, да? Переднее колесо не дает тебе. Заднее. Если ты один, смотри, у тебя два варианта. Первый вариант это перекинуть, постараться колесо вот сюда и вот в эту щель проехать. Потому что дальше не будет траектория. Смотри, какая хорошая. Я покажу. Даешь как я? Смотри. Берешь, зажимаешь передний тормоз. Почему? Чтобы колесо не крутило. Ага. И за переднее колесо берешь вот так вот. Раз, раз. И перекидываешь. Он уже здесь. Вот. С этого момента тебе будет легче стартануть. Окей. По камням надо ехать импульсом. Но не стараться не останавливаться. О, о. Давай. Траекторию читай. Нет, потом Нет, ей конец. У меня 0,6 было накачано.